Всем привет! Вы на моем канале Надюша ТВ, и сегодня я вам покажу, что у нас будет за ремонт. Мы тут проделали дырку, идем сюда, у нас пленка, чтобы здесь у нас все не было грязно, пол не был тут грязный. Давайте посмотрим всю пленку. Здесь раньше жила наша соседка. Мы тут окно поставили пластиковое. Здесь мы заделали стенку, здесь были двери белые. Мы ее заделали, здесь будет моя комната с моей сестрой. Здесь вот такой вот ремонт. Я кушаю. Ну, с вами была Надя. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.